Тони, Кто это? это Роуз. Что это так гудит? Я еду с открытым верхом. Мне нужна твоя помощь. Только что был взорван склад с оружием в паре километров от места, где ты попал в плен. Ну, это же горячая точка. Похоже, кто-то перехватил у тебя работу. Почему ты так пыхтишь, Тони? Я бегаю в каньоне. Ты же едешь на машине. Да, я ехал в каньон побегать. А ты никаких там в каньоне НЛО не встречал? Нет. Ну и хорошо, а то мы здесь подловили одного и вот-вот взорвем к чертям собачьим. Оп, мне налево. Yes! С призраком покончено, сэр. Алло, Привет, Роуди, это я. кто? Извини, это был я. Нельзя запускать гражданские объекты в зоне военных действий, ты понимаешь? Это костюм, а не объект. Я внутри, я тут. Это я!